Треск и скрежет при холодном запуске. Громкий скрежет или треск под капотом на холодную обычно является признаком неполадок в самом моторе или навесном оборудовании, в том числе неверно выставленных зазорах клапанов, изношенном ремне ГРМ, подшипниках генератора и помпы. Исчезающий после прогрева звук обычно указывает на то, что неисправность находится в начальной стадии и пока еще может быть устранена с минимальными вложениями. Во время простоя масло стекает в картер, а тепловые зазоры в сопряжениях деталей при низких температурах находятся за пределами нормативных значений. В первые секунды после пуска мотор испытывает повышенные нагрузки, поэтому обычно треск в двигателе возникает на холодную. Частым виновником звуков являются детали привода газораспределительного механизма, растянутая цепь ГРМ, изношенные шестерни шкивов колен вала и распредвалов, натяжитель или успокоитель цепи, натяжной ролик ремня ГРМ, неисправные гидрокомпенсаторы, неверно подобранные шайбы и другие детали для регулировки зазоров клапанов. Распредвал издает треск на холодную после запуска двигателя при наличии выработки в его постелях. Шкив распредвала с неисправным механизмом управления в моторах с регулируемыми фазами газораспределения. Источником треска и скрежета на холодную могут быть и детали навесного оборудования, изношенные или не смазанные подшипники генератора, поврежденный насос ГУРа и компрессор кондиционера, подшипник помпы системы охлаждения, бендикс стартера с критическим износом. Издавать треск и металлические щелчки на холодную может защита выпускного коллектора, которая входит в резонанс с вибрацией мотора. В самом двигателе проблема кроется реже, но при больших пробегах, несвоевременном и некачественном обслуживании трещать на холодную могут юбки поршней, стучащие по цилиндрам из-за увеличенных зазоров, поршневые пальцы по той же причине, изношенные коренные вкладыши шатунов. Помимо двигателя, источником треска на холодную иногда становится трансмиссия. Ведомый диск сцепления, в котором просели демпферные пружины или имеется износ в их окнах. Изношенные подшипники первичного вала КПП. Подшипники шестерен на вторичном валу коробки передач. Недостаточное давление масла в КПП. Даже если треск слышен только при запуске двигателя на холодную, а после прогрева проходит, нужно убедиться в отсутствии неисправностей. Иначе износ деталей будет прогрессировать, пока некорректно работающий узел не выйдет из строя. Провести диагностику помогут инструкции и таблицы, изложенные ниже. В некоторых моделях, в частности ВАЗ с 8-клапанными моторами с ручной регулировкой зазоров клапанов, отчетливый цокот распредвала при морозе, пропадающий после прогрева, является конструктивной особенностью и не считается неисправностью. Причины треска под капотом на холодном двигателе. Газораспределительный механизм. Фазовращатели. Изношенный и грязный фиксатор в составе регулирующей шестерни ГРМ. Осмотреть шестерню ГРМ с регулировочным механизмом. При наличии загрязнений и отложений, прочистить, промыть. При неисправности, отремонтировать или заменить деталь целиком. Нарушается работа ГРМ, растет расход топлива, пропадает динамика, повышается риск перегрева и закоксовки. При полном выходе из строя фазовращателя. Повреждение ремня ГРМ, его обрыв, встреча клапанов с поршнями. Гидрокомпенсаторы клапанов. Засорение либо износ гидрокомпенсаторов. Осмотреть гидрокомпенсаторы, их масляные каналы. Прочистить каналы подачи масла ГБЦ. Если трещат гидрокомпенсаторы на холодную, или неверно отрегулированы клапанные зазоры, ускоряется износ кулачков распредвала и толкателей. Регулятор клапанных зазоров. Зазор увеличивается естественным путем, по мере работы мотора. Отрегулировать тепловые зазоры клапанов, используя для этого гайки, шайбы или стаканчики. Цепь или шестерни ГРМ. Растянутая от износа цепь болтается, ударяет по стенкам блока. Из-за нечеткого попадания на зубья шкивов тоже возникает шум. Заменить цепи или шестерни ГРМ. Натяжитель цепи или ремня. Расслабление цепи из-за выработки натяжителя. На ременных моторах шумит сам подшипник натяжителя. Заменить натяжитель, отрегулировать натяжение цепи или ремня. Если игнорировать треск цепи на холодную, она дальше будет изнашиваться и растягиваться, подъедать зубья шестерен. В случае обрыва цепи возможно повреждение поршней и клапанов. Топливная система. Форсунки. Износ деталей форсунки. Если стук появляется лишь на холодную, а двигатель работает стабильно, расход не увеличился, можно ездить. При наличии дополнительных симптомов некачественного распыла форсунки подлежат замене. Изношенные форсунки переливают топливо, растет его расход, ухудшается динамика, появляется риск закоксовки двигателя из-за работы на богатой смеси. Засорение топливного канала обратки приводит к переливу топлива и его более жесткому сгоранию. Почистить и промыть форсунки. Ускоряется износ двигателя из-за повышения нагрузок. Регулирующая аппаратура. Форсунки переливают топливо из-за сбоя ТЭФ. Отрегулировать или заменить неисправные узлы. Шатунно-поршневая группа. Поршни, пальцы или вкладыши шатунов. Износ из-за перегрева, задиров, дефицита смазки.
Требуется комплексный ремонт двигателя, возможно, капитальный. Если вовремя не отремонтировать ДВС, он выйдет из строя, может заклинить на ходу. Конструктивные особенности. Использовать качественное масло, соответствующее допускам производителя. Желательно заливать зимой менее вязкое, например, 5W30 или 0W30, без явных последствий. Навесное оборудование. Бендикс стартера или винец маховика. Бендикс стартера загрязнен или заклинивает. Сбиты зубцы маховика. Снять стартер, осмотреть состояние бендикса и винца маховика. При наличии загрязнений, почистить и смазать, при износе, заменить деталь. Если стартер работает с треском на холодную, при дальнейшем износе бендикс будет плохо входить в зацепление, возможен срыв винца. Машину запустить не удастся. Муфта включения компрессора. Муфта из-за износа, неисправностей соленоида не обеспечивает неподвижного зацепления, проскакивает. Заменить муфту. Неустраненный вовремя шум приводит к тому, что компрессор кондиционера выйдет из строя, климатическая установка не будет работать. Возможен обрыв ремня привода навесного оборудования. Компрессор кондиционера. Выработка в подшипниках или в поршневом механизме компрессора. Отремонтировать или заменить компрессор. Генератор или насос ГУР. Износ подшипников. Заменить подшипники генератора или насоса ГУР, или узел в сборе. Если не устранить треск генератора на холодную, возможно заклинивание узла и обрыв ремня навесного оборудования. Насос ГУР начнет течь, может полностью выйти из строя. Трансмиссия. Диск сцепления. От нагрузок изнашиваются демпферные пружины, посадочные места на ступице диска. Требуется демонтаж КПП для осмотра диска сцепления, выжимного. Неисправный узел требует замены на новый. При полном выходе из строя исчезнет сцепление КПП с мотором, автомобиль не сможет передвигаться своим ходом. Подшипники КПП. В ходе выработки зазора между поверхностями трения растут, а масло во время простоя авто густеет. Нужна дефектовка КПП с диагностикой износа подшипников. КПП изнашивается, возможно заклинивание ее деталей. По мере прогресса проблем сопровождается постоянным стуком и воем, возможен вылет отдельных передач, их плохое включение. На некоторых автомобилях издавать треск, стучащий или звенящий звук в мороз может тепловая защита выпускного коллектора. По мере нагрева она немного расширяется, перестает касаться труб и звук исчезает. Проблема не грозит опасными последствиями, но чтобы избавиться от звука, можно немного отогнуть щит.